We'll have the World Gymnastics from Rotterdam here on BBC One in an hour. But now, Omnibus concludes its trilogy on the arts and glasnost in the Soviet Union with The Writers. Traditionally, writers in the Soviet Union are the most respected and feared of artists. When they meet officially or otherwise, it's something more than a cultural diversion. Over the years, Soviet writers have gathered in literary cafes and backstreet safe houses, seeking a freedom of expression that will keep the traditions of their art alive and moving forward. It's a world within the law, but beyond the rules of the establishment. Строчка текста — это динамит, динамитный шнур Пикфорда. Взрывается все. Потому что слово у нас — это все. Потому что слово, потому что идея, ставшая овладевшая массами, становится материальной силой, как известно из марксизма. Потому что всякому слову верят у нас. Потому что можно раскачать людей на такое, что будет страшно. Словами, через слово у нас все всегда шло. Вот последние 200-300 лет до этого... Нет, до этого через иконопись, через какие-то другие формы. Ну вот, в новое время литература для нас стала соперницей религии, я серьезно говорю. Russians are compulsive readers. Isolated for centuries from the ideas of the outside world, they've found spiritual and moral strength in the radical words of their own great writers. Пушкина люблю. Я люблю классику. Лучше 19 век. Из классиков и Чехов, и Горкин. Русская классика. Раньше редко было можно ее видеть. Сейчас. А то, что я хотел бы, но здесь сейчас нет. Это дефицит. А что бы вы хотели? Фантастика. Ну и нет. Books are still in very heavy demand, and the supply is not at all adequate to satisfy this demand. A shortage of the kind of stimulating books that Russians relish is a direct result of censorship, the bureaucracy of state publishing houses, and a dismal economy. Perestroika, the government's plan to reconstruct the economy, offers the possibility of a new freedom of expression. Glasnost could be the key to both the country's prosperity and a new era in Soviet literature. Now, I think, for instance, Well, I'll metaphorically compare economical situation with the soil or spiritual situation with the air. I could tell you that you could change air quicker than soil, but air could transform soil itself. But soil is very stubborn. So I think glasnost is easier than economical transformation of country. But without glasnost, this economical perestroika is impossible. This is going to be a quite long and serious struggle. But this is a struggle. This is life, unlike what we have had during the decades of stagnation, when there was no life at all. There was no development at all. And there was complete, nothing. Nothing was happening. I think first sign of maturity is tolerance. We have been for so long time intolerant to our own people, to our own writers,
And so now we show this tolerance. The first sign of the latest thaw in Russia's winter of intolerance to her writers came in 1986. It was announced then that Boris Pasternak's Dr. Zhivago, banned for over 30 years, would at last be published in his own country. And the author himself officially acknowledged as an exceptional Russian writer. Pasternak fell foul of the authorities with a lyrical style of writing that was far from the accepted norms of socialist realism. In the 30s, during the Stalin era, the establishment recognized his genius, but considered him a decadent formalist, alienated from the people. In 1957, when Dr. Zhivago was published in Italy, the Soviet authorities were furious, though few of them had actually read it. The outcry that greeted his Nobel Prize for Literature the following year almost broke Pasternak. He declined to accept the award, but still was expelled from the Moscow Writers' Union, and 800 members petitioned the government to remove his Soviet citizenship. Persecution and ill health dogged Boris Pasternak to the end. He died in his beloved village of Peredelkino in 1960, acclaimed worldwide, but officially shunned in his own land. Pasternak was a part of immortal conscience of our poetry. Once, in one of my poems, I wrote, "A poet in Russia more than one poet is." So I think in all history of Russia, poetry, Russian poetry, was like a second government of the country, spiritual government. And this man was very far from politics, but he was one of last moral controller of society. You know, when Pasternak died, I wrote one poem entitled "A Fence." So you see fence which divides two these pine trees. Some people from our bureaucracy wanted to divide Pasternak's poetry from the rest of the people. But fence divide trees. But in the open air, both trees embrace each other with their branches. So Pasternak's poetry embraces now us, and we embrace him. In my poem, I had such a lines: для всех тех, кто жил как он, другим наградой среди всех преступлений и преград не отгородишь никакой оградой. На свете нет еще таких оград. The union that expelled Boris Pasternak in 1958 is still the hardcore establishment at the heart of the writing profession. It's the only officially tolerated authors' organization. There are many writers in the Soviet Union, but only those who are members here can claim the status of professional writer, a rank that has considerable privilege, backed by considerable power. The union's bureaucracy controls sanatoriums, clinics, apartment blocks, literary institutes, and influential magazines. A Byzantine web of influence extends from the corridors of the Central House of Writers throughout the world of Soviet literature. The union works closely with state authorities, particularly publishing houses. Its members take preference over non-professional writers in the queue to get into print. Apart from enjoying one of the finest dining rooms in Moscow, satirized in Bulgakov's The Master and Margarita, and the meeting place of Freemasons in Tolstoy's War and Peace, members of the Writers' Union are guaranteed an income, whether their work is published or not. The mysteries of joining are buried deep in bureaucracy. There are those outside of the union
who feel that the quality of their work makes them eligible for membership. Poet Alessia Nikolaeva is one of them. Выходя из города, где хозяйничают новостройки, новоселы и новориши, желание выбиться в люди, быть счастливым, убедить себя, что не страшен ад. О, дерзновеннейшая из женщин душа моя, не поднимай горделивую голову еще выше, не оглядывайся назад. Выходя из города, в котором хоть один купол еще золотится, и хоть один колокол на высокой башне уверяет в том, что не каждое слово погибло, и не каждая слеза в прах возвратится, но ты, душа моя, не оглядывайся, замрешь соляным столбом. Выходя из города, уже поверженного, уже лежащего в пепле, где даже оплакать некому своего мертвеца, о, не оглядывайся, душа моя, забудь, оглохни, ослепни, когда Господь выводит тебя из города твоего отца. Alessia Nikolaeva comes from a writer's family, and because of this, she lives in the writer's village of Peredelkino, just outside Moscow. She's been writing poetry since the age of 9. Her work is recognized, and she's been published. For 8 years, she's been trying to join the writers' union. She has her own theories why they won't accept her. Поэт во времена реакции демократ, во времена демократии аристократ, во времена религиозного ханжества вольнодумец, а во времена атеизма религиозен. Это, по-моему, прекрасные слова, которые совершенно определяют, что ли, сущность поэта. Да, я не думаю, что моя религиозность тут играет какую-то значительную роль. Мне бы, конечно, это было бы очень лестно, если бы меня за это не принимали. Я думаю, что тут мотивы совершенно более низкого порядка. Дело в том, что наша литературная жизнь сейчас очень социализировалась и политизировалась. И я вам уже сказала, что существуют вот такие вот социальные моменты, когда обращают внимание на происхождение автора. И вот такой существует вульгаризированный взгляд на то, что вот человек, который приехал из провинции, который вот занимался где-то на заводе, работал, или на стройке где-то подвязался, что вот это человек с корнями, с родиной, вот он связан с народом. А вот тот, который, значит, гулял по московским улицам, и который читал книжки, и жил там какой-то другой, какой-то своей жизнью, скажем так, ну, интеллигентской, вот. Вот этот человек, он как бы вот аполитичный, асоциальный, он такой, что ли, проводник враждебного мировоззрения. Мы ссылались на то, что очень большие очереди, вот. И таким образом мое дело затянулось еще на 2 года. Но вот за эти 2 года я уже прошла там 2 инстанции, так что я уже наполовину как бы туда вступила. Ну, теперь мне остается еще 2. Что меня ждет впереди, я не знаю. Может быть, там еще какие-то подробности моей жизни тоже будут нежелательные. The intricacies of the writing establishment are as subtle and complex as a Chekhov drama. They've spawned alternative systems. Boris Ivanov in Leningrad was once a professional journalist. He gave it up under political pressure. He's been a lift operator, boiler attendant, and is now a swimming pool cleaner. 20 years ago, his writing activities moved underground to join a group of fellow writers. They published their own samizdat literature. In the past, they've been questioned by the authorities. And in 1981, they were persuaded to make their activities more legitimate. It's a delicate game of survival. В результате определенной издательской политики за пределами нормального культурного процесса оказалось довольно много талантливых писателей. Но даже инстинктивный страх издателя перед всем новым, так сказать, полностью здесь господствует. Было запрещено почти все. Самое главное, было запрещена правда. Я думаю, что более 3 человек почитать не смог. Я предлагаю, значит, так.
почитать Виктору одно стихотворение. Прочти, пожалуйста. Одно. Ладно? Одно. Ну, времени будет больше. Ну, может быть, два прочтешь. Там это пусть от них зависит. Давай ты начнешь. Потом второй. Я думаю, что надо почитать Володю Уфлинду. Есть русских множество поэтов. Живут на Западе они. И пишут там венки сонетов, уныло коротая дни. Других же множество поэтов, таких же русских, как они, живут себе в стране советов и весело проводят дни. Я думал как раз о том, что нужно создать для этих писателей, которые оказались в положении людей, находящихся в гетто, создать какие-то более-менее нормальные условия, микроусловия для жизни, чтобы они все-таки, так сказать, почувствовали на этой, на нашей, так сказать, земле, затянувшейся, так сказать, оттепелью, что это их родина, и здесь они проживут свою жизнь, и здесь они должны что-то сделать. Идея России. Деревья, утопшие в сером снегу, и две одиноких вороны. Идея России, насколько могу, проникнуть сознанием заровны, открытый, казалось бы, даже врагу, остриженный холм уголовный. Идея России не где-то в мозгу, не в области некой духовной, а здесь, на виду, в неоглядной глуши, в опасном соседстве с душою, не ведающей, где границы души, где собственное, где чужое. И сад 9 января. В России в результате революции мы получили общество традиционного порядка. То есть с очень жесткими канонами, с полным господством государственных учреждений. Это основное. Любое традиционное общество, оно в конце концов достигает некого предела своих возможностей. В брежневскую эпоху она, так сказать, вот пока дошла до предела от своей самореализации. И в этом смысле сейчас мы переживаем реформацию. Видимо, ничего не произойдет, если мы сами что-то не сделаем. Видимо, общественность должна сыграть решающую даже роль во всей перестройке, о которой мы говорим. Club 81 is not an aesthetic grouping. What makes them be together is their unacceptance of the official point of view, which has been prevailing in literature. I started being involved with that group perhaps at the end of 70s, beginning of 80s. I started reading all these magazines, I started meeting all these people, and having found them quite close to me artistically and personally, I more or less became a sort of personal friends with some of them, or with many of them. Alex Kahn associates with the younger members of Club 81, a generation that is less suspicious of the official backing that the club now receives. Ну и что у тебя нового, потому что я уже, кажется, свистну тебя не видел. Что ты говоришь? Да, у меня есть интересная проза, вот в последнем номере интересная. Avant-garde writers, poets, critics, editors and translators. Their work is published in 24-year-old Mitya Volchek's magazine. И если журнал литературный, он должен касаться литературных проблем. Общественно-политические проблемы пусть освещают другие, кто более компетентен в этих вопросах. То для многих публикация, скажем, была толчком для написания следующих вещей, какие-то отзывы читателей, и они вдруг снова начинали писать, не бросали писать. Журнал выходит регулярно, 6 раз в год. Его объем где-то варьируется от 300 страниц до 500. Журнал машинописный, распространяется в ограниченном количестве экземпляров. Он не продается официально, только можно на него подписаться. Я очень тщательно выбираю подписчиков. Смотрю, достоин ли этот человек, чтобы, так сказать, получить копию журнала, и насколько, так сказать, она будет ему нужна, и кому он сможет ее передать. Вот. И, значит, соответственно, он платит какие-то деньги. Это деньги за машинопись, то есть оплачивается исключительно техническая сторона дела. Вот. Довольно дорого это по нашим масштабам, где-то около 10, от 10 до 15 рублей. Но, в общем, очень много желающих, очень много тех, кто хочет купить журнал. In the early days, along with Boris Ivanov, Arkady Dragomoshenko helped start Club 81.
His poetry is considered unintelligible by officialdom, and so has never been published in the Soviet Union. But it has appeared in two American magazines. He's been invited to read his work in the USA, but needs permission to go. Это приглашение было отправлено Министерству культуры, потому что я не являюсь членом Союза писателей, я не отказываюсь, в общем-то, решать эту проблему. Затем я получил недавно письмо от Евгения Евтушенко, в котором он сообщает, что, дескать, мол, опять он возвратил приглашение в Союз писателей. В общем-то, этот круг бесконечный. Я хочу посмотреть, как это, так сказать, такая квадратура круга, до каких пор это будет продолжаться. This is all a very intense struggle and fight between the club and the officialdom. A very good example of that struggle is the book of the club members, which was published 2 years ago. The process of approving that book was extremely long and painful. The editors and the publishing house were persistent in trying to castrate everything which was not very acceptable from their point of view. The authorities of the city for many, many years were very intolerant. They were trying to keep all that unofficial art movement outside public life. It's not a new story. Leningrad, once St. Petersburg, was the city of Alexander Pushkin, father of Russian literature. In the 19th century, Pushkin established the themes and motifs that would characterize the golden age of Russian writing. Themes that were frequently anti-establishment in tone. His outspoken criticism of the state put him at risk. He died in a duel that most believed was deliberately provoked. In effect, the authorities assassinated the poet. Today, Pushkin's home is a museum, and his words gospel to every Russian. И назовет всяк сущий в ней язык, и гордый внук славян, и фин, и ныне дикий тунгус, и друг степей калмык. Я памятник себе воздвиг нерукотворный, к нему не зарастет народная тропа. О, сколько нам открытий чудных готовит просвещение дух, и опыт сын ошибок трудных, и гений парадоксов друг. Твой стройкий, стройный вид, не выдержавное течение береговой ее границ. Какой ответ? Одну суровость, неправда, вам была не новость, смиренной девочке любовь. Но нынче, Боже, стынет кровь, как только вспомню взгляд холодный. Душа в заветной лире, мой прах переживет, и тлени убегут. И долго буду тем, любезен я народу, что лирой добрую я правду пробуждал. И в свой жестокий век восславил я свободу, и милость павшим призвал. Пушкин was not only father of contemporary Russian language, but was a real father of spirit of our nation. Pushkin belonged to aristocratic family, but at the same time he was deeply educated by folk songs. His nanny educated Pushkin more than French teachers. So beginners of Russian intelligentsia absorbed the spirit of French free thinking. At the same time, they absorbed the spirit of Russian folklore. And this combination was really base of Russian character. And Pushkin said once, we have inner secret freedom. Известно, что существует такое понятие загадочность русской души. Не знаю, с чем связано. Может быть, загадочность с точки зрения европейца. Русскому человеку, другой русский человек, очень понятен. Потому что он сам такой же, он тоже ленив, иррационален, склонен к мистике, к слезливости, терпелив, в общем, мягок, но периодически впадает в буйство и дикость. И наши лучшие писатели, вот особенно писатели 19 века, это очень хорошо показали. Лесков, Достоевский. Russia's radical nonconformist writers expressed well the inner voice of the people and paid for it with exile and execution. The poet Mandelstam said, only in Russia is poetry respected. It gets people killed.
Is there anywhere else where poetry is so common a motive for murder? It was here, to the dreaded Peter and Paul Fortress Prison, that Fyodor Dostoevsky was brought and held by the authorities in a purge against dissenting literature. An article in this magazine by Dostoevsky brought the following charges against him: for distributing self-published writings containing blasphemous statements against the Orthodox Church and the supreme power of the Tsar, sentenced to death. The sentence was commuted to 4 years exile and hard labor in Siberia, but not before Dostoevsky was cruelly subjected to a mock firing squad. Unofficial literature, samizdat, it means self-published, in the form of magazines, has a long pedigree in Russia. Lev Aninsky's magazine, recently published after a 25-year ban, Children of the Arbat, an explicit novel on the Stalin purges. In Russia, the magazine, official or otherwise, continues to be the most important source of social comment. В Европе литература занималась тем, чем должна заниматься художественная литература, изящная словесность, бель-леттер. А в России литература занималась всем тем, чем не могло заниматься общество, и чем нормальный интеллигент заниматься не мог в силу внешних запретов. То есть литература занималась воспитанием детей, она занималась гласностью, она занималась юриспруденцией, она занималась общественными науками, она заменяла, в конце концов, религию. Религия была уничтожена, литература должна была давать то, что раньше давала религия. Поэтому Пушкин — наше все, литература — наше все. Это слова Аполлона Григорьева, Достоевского, это убеждение всех наших критиков. Для нас литература — это все. Поэтому журнал, который, я не знаю, в Европе может быть с собранием художественных текстов для прекрасного чтения. Но от этого не зависит государственная политика, от этого не зависит умонастроение людей, вкусы эпохи. У нас журнал – это главная формула гласности был. Вот «Новый мир» в 60-е годы – это была, так сказать, единственный, может быть, канал, где интеллигенция могла говорить то, что она хочет о жизни. А все это было как бы литературная критика, проза, поэзия. На самом деле это была огромной мощи гражданственная деятельность. Поэтому у нас журнал совсем другой. Причудливая компания. Трое сидят там, трое сидят здесь. In 1979, the group around this table published Metropolis, their own uncensored magazine. For 8 years, they suffered professionally. Ну, в общем, я рад, что это время прошло, так я могу сказать. Эти 8 лет, конечно, стоили довольно дорого, но они образуют рамку. То, с чем мы выходили в Метрополь, это приблизительно то, что сейчас осуществляется в реальности. И более того, еще не осуществляется. Потому что все наши журналы занялись публикациями активными, но число-то журналов не прибавилось. Но я думаю, что опыт Метрополя, о нем еще не возрожден разговор, но, собственно, он учтен уже в этом опыте, вот в том, что сейчас происходит. Так что получилось, что это не даром. Этот опыт был не даром. И затевался-то он нами не как политический скандал, а как урок нашим издательствам, что ли. Ну, а все вещи, которые там профигурировали, там очень разного уровня были вещи. Тем не менее, они почти все, вот из тех, кто остался здесь, не умер и не эмигрировал, вот, они более-менее находят свою дорогу. Громче, громче, вальс! Вот это вальс, теперь городской вальс пошел. Тамара, быстро, быстро в кита, вон она. Вот она, Сергей Владимирович, пошел, пошел вертеться. Вот, вот, пошел, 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 да, да, да. Да, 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 вот, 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 Тамара ушла, да, Тамара ушла. Опа, вот, пошел теперь на почку. Сразу же на почку пошел. In the new mood of tolerance, the line between official and unofficial is becoming increasingly blurred. The authorities recently gave these premises to Club 81 for the theater they've always wanted. Their first production is based on a novel by Andrei Bitov. His new realism has widespread following among the young. У нас уже опорочено слово реалист, потому что за реализм выдавалось очень формальное отношение к действительности. Я себя считаю реалистом совсем в другом смысле. А именно, что я пытаюсь описать то мгновение, которое еще молчит. А это именно сегодняшнее мгновение. А о нем еще ничего не сказано. Оно чем-то отличается и, безусловно, неповторимо.
и человек, находящийся в этом мгновении, в этом пространстве, тоже неповторим и чем-то отличается от всего предыдущего. И вот это почти буддийское ощущение реальности, значит, ведет мое перо. Потому что я пытаюсь написать о том, что молчит, что еще не имело голоса. Bella Ahmadulina, the country's leading female poet for almost 30 years, enjoys getting together with old friends. Bella was part of a movement with others like Bulat Akojava, novelist, dramatist, and balladeer, that worked hard for glasnost through tougher times. И в какое-то время, это был конец 50-х годов, это время оказалось очень острым и роковым в положительном смысле для жизни, вот, которой мы все живем, люди словно просто бросились к поэтам за каким-то ответом. То есть людям нужно было услышать какой-то ответ на мучившие их вопросы. Когда я говорю об этом времени, то есть оно слишком знаменито, и тогда поэты читали свои стихи со сцены. Не у всех у них были книги, или книг этих не доставал. Но люди стремились как-то вот от них словно узнать, что же происходит. И снова, как огни Мартенов, огни грозы над темнотой, так кто же победил, Мартынов и Лермонтов в дуэли той? Дантес или Пушкин? Кто там первый? Кто выиграл и встал с земли? Кого дорогой этой белой на черных санках повезли? Прощай, архитектура, пылайте широко, коровники в амбурах, райклубы! Contemporary new leaders. I don't mean only Gorbachev himself. I mean some new generation who is getting power now. They were very faithful readers of poetry of our generations. In a way, we are their teachers, and we taught and we learned in the same time. И волчает, дает работу. Ночь над перроном идет на убыль. Скружают медики под песни уголь. Студенты-грузчики, такие страстные, летают в воздухе. Арбузы страшные, и с уважением глядит милиция. Из числа всех, с кем мы вместе начинали, совершенно нерасторжим со мною и обожаем мною. Так же, как он до сих пор обожаем публикой, Булат Акуджава. Когда-нибудь мне уберечься не удастся, какое бы новое сражение не покачнуло шар земной, я все равно паду на той единственной гражданской. И комиссары в пыльных шлемах склонятся молча надо мной. Я все равно паду на той единственной гражданской. Антон Павлович Чехов однажды заметил, что умный любит учиться, а дурак учит. Скольких дураков в своей жизни я встретил, мне давно пора уже орден получить. Дураки обожают собираться в стаю, впереди главный во всей красе. В детстве я верил, что однажды встану,
а дураков нету, улетели все. Ах, детские сны мои. Булат Агаджава is the best loved and perhaps the most influential of the writers in the 50s movement. During the grim Brezhnev era, his poetic songs were taped and distributed privately, creating the phenomenon of magnetizdat, an underground culture of song. Когда я начал писать песни, у нас в основном культивировались песни массовые, официальные. Но я всегда с самого начала старался писать о себе, выражал свое настроение, свое отношение к жизни. Потом я заметил, что это волнует и других людей, что для художника, в общем, большое счастье. Писал я в основном для своего поколения, думал о своем поколении. Но получилось так, что вот и молодые люди с интересом относятся к этому. Конечно, не все, умеющие размышлять, умеющие думать. Акаджава was born in Moscow in 1924. His father was executed during the Stalin purges. His mother spent 17 years in prisons and gulag labor camps. The non-official honest view of history that Акаджава portrayed in his novels had him thrown out of the Communist Party in the early 70s. His popularity with the masses may have protected him at a time when others like Brodsky, Solzhenitsyn, or Aksyonov were emigrating or being thrown out of the country. Изменилось время. А кроме того, ко мне привыкли. Привыкли к моей манере, к тому, что я делаю. Это стало даже потребностью на сегодняшний день. Ну и время меняется, мы учимся чему-то. Жизнь нас учит. Вот и в случае со мной произошло то же самое. Один солдат на свете жил, красивый и отважный, но он игрушкой детской был, ведь был солдат бумажный. Он переделать мир хотел, чтоб был счастливым каждый, а сам на ниточке висел, ведь был солдат бумажный. Он был бы рад в огонь и в дым за вас погибнуть дважды, но потешались вы над ним, ведь был солдат бумажный. Не доверяли вы ему своих секретов важных. А почему? А потому, что был солдат бумажный, а он судьбу свою кляня, ни тихой жизни жаждал, и все просил огня, огня, забыв, что он бумажный. Неуважение к личности, которое существовало в нашей стране при Сталине, оно себя особенно давало знать во время войны, когда считалось, что много лишней крови, ее можно потратить. Мы не умели беречь людей. Теперь потихоньку мы об этом начинаем говорить уже. Хотя еще мало, очень мало. Нужно говорить больше, потому что это серьезный период нашей истории. И он может нас многому научить. Да и не только нас. Многое в русской истории было искажено, уничтожено. И вот теперь, наконец, собрались с духом, чтобы заняться вопросом возрождения русской культуры. A rebellious generation of 30 years ago is now a powerful part of the writing establishment, but nonetheless still observing, still writing, still performing. And above all, still trying to influence the affairs of their country. I never know what, how many poems I'll read before reading. I always have butterfly in stomachs. I'll read some old poems, including Babi Yar, and some new poems. When I'll say, read new life poem fragments, first time. An even more surprising survivor is the flamboyant, outspoken extrovert, Yevgeny Yevtushenko.
Over 30 years his work has been daringly political in content. Так, где проход на сцену? Здесь? But he's always managed to judge to a nicety the mood of the Kremlin as well as the mood of the people. Yevtushenko's critics believe that his political poems are often too much in tune with the state's policies. But his indictments of anti-Semitism and the dictatorship of Stalin, uttered 25 years ago, were bold steps to take. There are still many in the Soviet Union who wouldn't dare repeat his words in public. Безмолвствовал мрамор, безмолвно мерцало стекло, безмолвно стоял караул на ветру бронзовея, а гроб чуть дымился, дыхание из гроба текло, когда выносили его из дверей мавзолея. Гроб медленно плыл, задевая краями штыки. Он тоже безмолвным был, тоже, но грозно безмолвным, угрюмо сжимая набальзамированные кулаки. В нем к щели глазами приник человек, притворившийся мертвым. Хотел он запомнить всех тех, кто его выносил, рязанских и курских молоденьких новобранцев, чтоб как-нибудь после набраться для вылазки сил и встать из земли и до них неразумных добраться. Он лишь притворился, он лишь отдохнуть прикорнул, и я обращаюсь к правительству нашему с просьбою удвоить, утроить у этой плиты караул, чтоб Сталин не встал. И со Сталином прошлое. И читать стихи, и доливать. Вот мама моя пришла. Мамочка, ты разве была в зале? Представь себе, как в прошлое. А? Да, в самый... Еще бы я осуществил такую пытку, так сказать, всех зрителей, так сказать, 3 часа. Да, стихов. Да, очень мало. Ну, очень рада, конечно, за тебя. Что ты взрослеешь. Взрослее таки? Взрослеешь, взрослеешь. Правда, в голосе сохранил еще молодость. Ранних лет, я могу сказать. Да? Да. Правда, кричать не надо иногда, в особенности, когда голос отказывается чуточку, надо его сдерживать. Давайте, да. Я все равно, первенство за мной. Я самая старая. Опоздал, вот. А ты меня послал в этот момент куда-то? Опоздал. Мама, постой. О которых вы говорите? Мама, постой. И насколько... И я с детства любил ваше творчество и знал вашу биографию. И я очень благодарен, что вот пройдя весь этот путь, вы делали моменты и хорошие, и плохие, и очень хорошие. То, что должен делать настоящий поэт и гражданин. Спасибо вам. Спасибо. The most popular contemporary poet in Russian literature, Vladimir Vysotsky, was never published in his own lifetime. He died in 1981. Что не к сроку свечу затушил, как умел, так и жил, а безгрешных не знает природа. Говорят, что грешил, что
The song by Bulat Okudjava is a homage to Vysotsky's genius as an actor, singer, poet, and uncompromising rebel. By his graveside, a Moscow taxi driver recites Vysotsky's poetry in Vysotsky style. Хватал на бегу, но коней в серебряном ландо он не добрался и не до, не добежал бегун беглец, беглец. Но с тех пор, как считаю... Ты, бедный наш гений в 70-х и бедными гениями небогатых. Для нас Окуджава был Чехов с гитарой, ты, Зощенко песни, с Есенинкой ярой, и в песнях твоих раздирающих души есть что-то от сиплого хрипа хлопушин. Бежите к нам, услышьте нас. Vysotsky's black noise songs in criminal patois bluntly expressed a political disillusion. They were widely known, spread as magnetostat throughout the Soviet Union. Apart from his celebrated stage performances at Moscow's Taganka Theater, he appeared in 31 feature films, some of which were banned. In earlier times, the state would probably have crushed Vysotsky. But by the late 70s, in the people's eyes, he was virtually a saint. With powerful admirers, he was almost untouchable. Я не люблю фатального исхода от жизни, никогда не устаю. Я не люблю любое время года, когда веселых песен не пою. Я не люблю холодного цинизма, восторженность не верю. И еще, когда чужой мои читает письма, заглядывая мне через плечо. Я не люблю себя, когда я дружу, досадно мне, когда невинных бьют. Я не люблю, когда мне лезут в душу, тем более, когда в нее плюют. Я не люблю манежи и арены. Белый ангел московский на белое небо взлетел. Величие судьбы Высоцкого, видимо, в том, что он голосом своим и своей несчастной даже невозможностью доработать слово на бумаге, потому что у него не было надежды напечататься никогда. Все-таки вот всем этим своим образом, мятежным, трагическим, непреклонным, образом, который для нас означает попытку сохранить свою душевную и умственную независимость. Вот всем этим он соответствовал той тайной жизни народа, которая происходила в душе его, в уме его, и не всегда была очевидной для поверхностного наблюдателя. In the writers' union, the repercussions of glasnost and perestroika are causing heated debate. Сегодня, как ни парадоксально, положение молодой прозы гораздо хуже, чем застойные годы. Перестройки ни в литературе, ни в литературных журналах практически еще не видно. И что такое сегодняшняя жизнь в литературе? И, собственно, ее нету, потому что молодая проза еще раньше она могла как-то печататься. Один раз сейчас позволяли. Место сейчас ей просто ей нет места. Да. Новая лакировка. Да, то есть получается, что всегда легче ругать прошлое, сказать, что виноваты были там последовательно там Брежнев, Сталин, Хрущев, там царь, там еще кто. А когда сегодня? Сегодня появились жертвы перестройки, проблемы перестройки, трагедии перестройки. Все ведь вокруг, все это
сегодня вдруг вылилось вот все то, что под спудом копилось. Сегодня от самых разных там вдруг появились какие-то отголоски там бывших эсеров, отголоски бывших кадетов, отголоски бывших... И эта путаница, которой сегодня, во-первых, ее боятся, ну, так сказать, дать ей место. О, кого я вижу! Марин, привет! Ты чего? Знаешь, я оставлю переводы тут. А почему только переводы? А где стихи? Мне вас со стихами не везет. Почему? У нас теперь совершенно другой отдел, пока я тут сижу, приносить... Марина Кудимова is a feminist writer, a new phenomenon in the Soviet Union. She hopes soon to set up a feminist publishing cooperative. Like many writers of her generation, Marina is skeptical about the relevance of the past. Те люди, которые воспитаны на идеалах 60-х годов, они ждут от нас, от моего поколения, того же гражданского пафоса и того же эстрадного задора, который был тогда. А в литературе, в культуре вообще ничего не повторяется. И атмосфера совсем другая, и мы совсем другие. И мы так долго сидели в заперти под крышкой, что за эти годы мы успели накопить очень большой культурный потенциал. И многие читатели, особенно молодые, просто и не готовы еще нас слушать. Вчера в литературной газете опубликовали стихи моего сверстника и товарища Жени Бунимовича. Стихи такие, их, наверное, легко будет перевести на английский язык. В 50-х рождены, в 60-х влюблены, в 70-х болтуны, в 80-х не нужны. Вот мы как раз то поколение, которое сейчас, по всей видимости, не нужно. Ни читателю, потому что ему есть что читать, ни, к сожалению, той гласности, которая, безусловно, как в реальности первого ряда в газетах и журналах, она существует. А в большую литературу она еще не пришла и придет не скоро. Как интересно, это слово «гласность» вошло в обиход международный. На самом деле это очень жесткое по-русски слово, такое «гласность». Это обладание голосом. Но ведь голосом можно выть, кричать, говорить какую-то бессмыслицу. Все дело-то в том, для чего это гласность, что человек этим голосом скажет. Whatever writers choose to say with glasnost, most will still have to deal with the bureaucracy of state publishing houses, where change is long overdue. Eldar Shengelaya's award-winning film Blue Mountains sums it up in a scathing comedy. Извините, я даже не успел поздороваться с вами. Здравствуй, здравствуй. Ты где пропадал? Работал и уже закончил. Уже? Да. Принес? Да, принес. Очень хорошо. Садись. Голубые горы или Тяньшань? Тяньшань. Где экземпляр? Тина заперла в столе. Тина заперла в столе. Очень хорошо, что заперла. А где Тина? О, она вышла на обед. Знаешь, Сосо, сил у меня нет от этих бесконечных мероприятий. Все эти банкеты, банкеты, встречи. Нет спасения. Тина его в ящик заперла. Могу я надеяться, что вы быстро прочтете? Важа зазаявить. Ты что, первый раз имеешь со мной дело? Зачем Извините, мне твои просьбы? Извините, одну минутку. Тина занесет их мне, я прочту твои рассказы. А это что? То, что вы сказали, приказ срезали. Пусть зарегистрируют в канцелярии. И эту тоже. Угу. Я очень занят, Сосо, но я их обязательно прочту. Большое спасибо. Тебе спасибо, что вовремя представил. Мы стремились сделать картину, которая бы как бы рассказывает о жизни писателя, издательства. На самом деле это рассказ о всех, о всем, так сказать, о всех учреждениях советских, понимаете? О всей той бюрократии, которая существовала во всех и существует сейчас в определенной форме, к сожалению, еще в определенной форме во всей нашей жизни. Сейчас несколько расширят состав авторов, молодых начнут печатать. Сейчас вышли книжки, которые раньше выйти не могли. То есть, вообще говоря, меняется многое. Но коренным образом не меняется ничего, потому что у нас... По-прежнему книгу издают не потому, что ее хотят купить, а потому, что ее хотят издать. И тираж дается не потому, что такой-то тираж будет раскуплен, а потому, что вот решили, что такой тираж этому писателю он подходит. Понравилось ему.
Что понравилось? Голубые горы. Как еще по-другому они называются? Тяньшань. Твой Тяньшань здесь, я забыла ему занести. Ты сам виноват. Пристал ко мне тогда, положи в ящик, вот он и лежит тут с осени. Что же ему понравилось? Освободите помещение! Немедленно! Организованно! Сегодня приема нет! The symbolic collapse of the publishing house in Shangalaya's film may be a sign of the shape of things to come. Я принёс станеты, просмотрите. Артём Чачанидзе, станеты очень хорошо. Дистанция, сохраняйте темп. Москва, лето 86. В духовом шкафу играет духовой оркестр. На скамейке подсудимых нет свободных мест. Разве могут быть оркестры, кроме духовых? Разве могут быть доходы, кроме трудовых? На Петровке, на Лубянке крутят в основном марш «Прощание славянки» с торгом гастроном. Разве может быть в бутырках хэппининг нон-стоп? Разве может быть в бутылках, кроме как сироп? Издательский процесс у нас крайне громоздкий и, так, в общем-то, мертвое достаточно явление. И в среднем книга выходит, так сказать, выход поэтической книги где-то 7 лет. За это время просто уже меняются поколения поэтические. Значит, нам, в принципе, не оставалось ничего другого, значит, как избрать вот несколько иной путь. Мы решили выйти с устным словом, значит, просто созвучащим к нашим читателям, то есть слушателям в данном случае, и, так сказать, вот после путем живого контакта пропагандировать, так сказать, себя и то новое направление в поэзии, которое, в общем, как нам кажется, мы представляем. Гласность, с точки зрения того, что я сижу и пишу за столом, ну что она мне дает? Ну, собственно, ничего. Гласность дает другому, в том, что я могу выйти это... прочесть в тех местах, где я раньше это прочесть не мог. Нет, надо как-то воздух, в общем. А культурный процесс здесь, последний вот этот год, он, собственно говоря, обнаружил такую стремительную скорость, а, собственно, как бы вспыхивание как бы некого мира, разлетание огромное. И поэтому, собственно, культурная ситуация абсолютно новая. В политическом плане это вот крайне такого правого до абсолютного как бы такого либерализма или там вот диссидентского уже сейчас полуофициального существования. А в стилистическом это от крайнего авангарда до предельного такого охранительной тенденции такой, традиционализма. Надеемся, что это просто со временем перейдет в издательство, когда останется там 5-7 человек, которые будут работать. Остальные будут как нормально, должны существовать, так сказать. А потом... Мертвый пингвин не потеет, и гагары тоже стонут, камни длинные бросают. Только гордый кукурузник, то хвостом вонзаясь в небо, то крылом срезая скалы, тужит, тужит свой пропеллер. Нам Гагарин не достает. Доступен. У него семья большая, у него больные дети, гром ударов их пугает, у него судьба злодейка, у него. This deeply irreverent poem is a parody of The Bird of the Revolution, a well-known Soviet patriotic poem by Gorky. It reflects a new mood of experiment, touched with cynicism, that young writers are now testing under glasnost. The quality of the work is questionable, but the right to perform it is no longer. Glasnost is having an impact on the written word. But for the moment, its effects are mainly in the world of journalistic revelation and the publishing of banned works. How it will affect the great traditions of Russian literature that were always feared and respected and shaped the opinions of generations remains to be seen. Сложно, сложно то, что за время вот безгласности, скажем, вот это сопротивление обстоятельств стало не только раздражающим, но и формообразующим. И из той стены, которую пробивали лбом, образовалась опора.
И очень многие люди, которые теряют эту опору, теряют и чувство формы. Я имею в виду хороших писателей. Это было видно на целом ряде людей, которые, допустим, выезжали на Запад для того, чтобы сказать все. И вдруг, когда обретали возможность говорить все, получалось, что это меньше, чем то, что они умудрялись сказать здесь. Вот эти проблемы, конечно, возникнут. Это чисто психологически. Надо стать свободным внутри свободы. К этому никто еще не приучен. А свободными вне свободы, это мы умели уже. Вот. А вот стать свободными в свободе, вот это тот опыт, который мы приобретем с гласностью. Что он породит, это неизвестно. Я только считаю, что это очень трудный и сложный процесс. Понадобится очень много усилий, борьбы, труда для того, чтобы это осуществилось. Но я, во всяком случае, полностью приветствую это начинание. Я считаю, что давно назрела необходимость восстановить в нашей стране институт гласности, институт демократии, без которых нормальное человеческое общество существовать не может. Антон Павлович Чехов однажды заметил, что умный любит учиться, а дурак учить. Скольких дураков в своей жизни я встретил, мне давно пора уже орден получить. А умный в одиночестве гуляет кругами, он ценит одиночество превыше всего. И его так просто взять голыми руками, скоро их повыловят всех до одного. Когда же их всех повыловят, наступит эпоха,